14 серпня у малому залі Слов'янської міської ради відбулося засідання круглого столу з питань нових ініціатив та можливості програми ООН в Україні. Організаторами заходу виступили координатори про ООН, Донецька торгова промислова палата і Слов'янська міська рада. Основними учасниками засідання стали представники малого та середнього бізнесу Слов'янська, громадських та експертних організацій, експерти у сфері економічного розвитку. Бізнес вважається вторичним взагалі, учасником всього діла. Крайне редко бизнес привлекается, бизнес-сообщество, я имею в виду, привлекается к принятию каких-то важных политических решений или участвует в мирном процессе. Ему как бы уже говорят, вот, мы решили, а вы тут живите, как хотите. То есть мы э, смотрим на бизнес как на важного социального игрока, как на, на важную, важную силу в обществе, мнение которой важно не только для того, чтобы строить экономический план развития, но и социальный, и, и, и политический. Например, если мы говорим о реформах, вот Стэн сказал, что это одно из направлений про то многие из, из реформ, они непосредственно касаются того, как будет работать бизнес и в каких условиях будет работать бизнес. И очень важно в этом смысле, поскольку у ПРООН есть диалог с властью и центральной, и с местной, вот этот голос бизнеса да, в, в этом смысле передавать. То есть мы здесь для того, чтобы услышать ваше мнение, чтобы включить его в, в программы развития ООН по экономическому восстановлению, по склеиванию сообществ. вместе. И, і я даже иногда говорю для того, щоб чувство соціального оптимізму. Радник проон по миру та розвитку Стен Вейцман у своїй промові торкнувся чотирьох основних напрямків, за якими організація Об'єднаних Націй функціонує на території України. Найбільш вагомою є гуманітарна місія, в рамках якої надається потужна благодійна допомога мешканцям території країни, що зазнали воєнного конфлікту. Крім того, ще одним напрямком діяльності міжнародної організації є відкрита півтори роки тому. Спеціальна місія, яка спрямована на зміцнення прав людини в Україні, Опікується міжнародна організація політичними питаннями разом із тим, найбільш масштабним напрямком діяльності ООН є розвиток та відновлення інфраструктури, постраждали в ході озброєного конфлікту регіонів держави. Саме на цих проблемах базувалася зустріч учасників засідання. Координатори проєкту про ООН», спрямованого на відновлення миру через працевлаштування і вкладення інвестицій, бажали почути безпосередньо від представників слов'янського бізнесу та приват підприємництва про пріоритети, на які потрібно зробити головний акцент в розрізі економічного розвитку регіону в нинішніх умовах. Що показала війна? На мой взгляд, безмірне количество старейших резинів. Насколько я знаю, в Ізраїлі ця позиція очень сильна. У них большинство дорог построєно з рекуператорів. Резина используется после переработки, используется как наполнитель для производства асфальта современного. Во-первых, долговечно, во-вторых, экономично, фактически взят, взятые отбросы, отходы взяты. Не нужно добывать какие-то моменты, да, камень, что-то еще. Что касается вообще наших отбросов по Украине, это, это тема всей Украины, еще 25 лет назад никому не нужна была медь алюминий. Вольфрам и все остальное. Все это на наших свалках. Если сделать рекультивацию, фирма какая-то зайдет, они там много чего интересного могут себе нарыть. Отходов древесных в славянские, как и везде, посадки, то же самое, За мус, заваленные поваленными деревьями, никому не нужными наши лесные массивы. Если наладить переработку хотя бы на э, уровне... Мы когда понимаем, что угля, угля купить негде, а дрова валяются под ногами, но мы не можем их взять по-нормальному и довести до потребителя до конечного, то это тоже одним из источников решения социального напряжения, потому что те, кто находится в негатифицированной домах, зачастую это как раз пенсионеры и те люди, которые малоимущие мы их называем. Это бы тоже решило как в этой части напряжение в этом плане создало несколько рабочих мест, может быть, и решило проблему отопления, решило нормального входа и выхода из земли. Создание рабочих мест, наверное, на сегодняшний день, посещая совещание по шелтеру, это самая большая проблема, самый большой и острый вопрос, и над ним надо совместно всем работать. Как бы, работая в строительной отрасли, как бы, мы не понаслышке знаем, как это делать и как бы в принципе наша отрасль это авангард. Поэтому сначала рабочие места создания формирования бюджета людей, чтобы люди могли зарабатывать деньги, ну, до сухо однозначно тоже должен быть как бизнес людей. Конечно, мы уделяем сейчас большое внимание именно развитию малому бизнесу, потому что он более коммуникабельный и более э, лучше реагирует на вот такие вызовы судьбы, которые происходят. Но тем не менее, все равно мы промышленный город. Все равно у нас большая крупная промышленность. И основные рабочие места именно созданы вот в этой промышленности. Вот готовы ли какие, через какие-то проекты ПРООН? реанимировать именно вот крупный бизнес. То не все люди в Славянске готовы открывать бизнес и создавать рабочие места. Основная масса, ну наверное, или к сожалению, или может быть это перспектива развития, больше идет за кем-то, больше готова работать на кого-то, чтобы кто-то создал рабочие места, а они уже идут, трудоустраиваются, ну и осуществляют свой труд. И таких рабочих мест, конечно, больше всего это в крупном бизнесе. Будут ли какие-то проекты для этого бизнеса? Наши промышленные предприятия в основном были ориентированы на Россию. И сейчас для них в связи с этой ситуацией очень большие проблемы со сбытом. Во-первых, в Евросоюзе другие стандарты, другие требования несколько. То, что раньше устраивало так сказать, потребителя, сейчас нужно менять. Менять кардинально, потому что новые рынки сбыта и, естественно, новые требования. Поэтому, может быть, вот в этом ключе, то, что Елена Федоровна сказала, помогать нашим промышленникам войти на рынок Европы, и, может быть, на другие рынки, для этого может показать им какую-то техническую помощь, консультационную помощь, помощь... В плане налаживания контактов на международном уровне это было бы для них очень полезно и, я думаю, могло бы сыграть определенную положительную роль в дальнейшем их развитии. Представники про ООН відзначили для себе пропозиції, що надійшли від слов'янських підприємців та бізнесменів з метою подальшого втілення їх в проектах та грантах. Учасники круглого столу в свою чергу акцентували увагу організаторів на недостатню інформованість потенційно зацікавлених осіб відносно діючих програм і проєктів ООН та умов участі в них, виказавши побажання щодо створення інтернет-порталу міжнародної місії на для регіону мові.